Подожди. Вот такая дизайнерская лампа. Дизайнерский фонарь у нас. Сейчас я его включу. Как он горит. Ну, сейчас день пока. Но освещает. Выглядит вот так. Как золотое руно. И освещает квадратов. Светло очень. Квадратов. Квадратов 30. В каждом углу, в принципе, все видно. Око. Дизайнерская лампа Око. Засвечено чуть-чуть. Сейчас, Ева, подожди. Так он выглядит. Канаты это я потом еще покрашу в золото. Подожди, Ева, сейчас. Вот. Сейчас. Так. Дизайнерский фонарь Око. Да подожди, сейчас. Висит. Так. Сейчас пойдем, подожди.